Это мой младший брат. Сказочный долбоеб. Это мама свинка. Да ладно. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Ну нахер. You wanna play a little game? Пеппа и Джордж. Сейчас будет прятаться Джордж. Ему нужно найти Джорджа, пока Пеппа считает до 10. 1, Джордж. 2, 1, 1, 4, 5, 6, 7. Джордж нашел, где спрятаться. 9, Как раз вовремя. 10. Пора, не пора, я иду. Я спрятал. Пеппа должна найти Джордж. Спрятался Джордж. Нашла! Ну ладно. Пеппа нашла Джорджа. Джордж, я тебя сразу увидела. Теперь будет прятаться Пеппа. 1, Джордж. 3. Я помогу Джорджу считать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, Джордж, иди искать. Джордж должен найти Джордж. Пряталась Пеппа. О, Под столом Пеппы нет. Да ладно. Джордж, а что если поискать? Под кроватью Пеппы тоже нет. Да ладно. Что это за странный звук? За занавесками Пеппы нет. Да ладно. Опять этот странный звук. Да ладно. Кто это может быть? Джордж нашел, где прячется Пеппа. Да ладно. Джордж меня нашел. Теперь прячется папа. О, я лучше уступлю Джорджу. Но Джордж совсем не умеет прятаться. Да ладно. Уверен, теперь у него получится. Закрой глаза и считай. 1, 2, Ну вот тут Пеппа сразу найдет Джорджа. 4, 5, Джордж, 6, иди сюда. 7, 8, 9, 10. Пора, не пора, я иду искать. Да ладно. Ну, Джорджа нет под столом. Да ладно. Он же всегда прячется под этим столом. Да ладно. Может, тебе поискать наверху? Да ладно. Я знаю, где он. Да ладно. В корзине с игрушками. Да ладно. Ой. Джорджа нет в корзине с игрушками. Да Где ладно. он может быть? Пеппа никак не может найти Джорджа. Папа, Да ладно. я никак не могу найти Джорджа. Да ладно. Ай-яй-яй. Этот парень пиздец какой тупой! По-моему, в этой газете есть про Джорджа. Да ладно. Джордж! Нашла! Да ладно. О, Джордж, ты нашел отличное место. Да ладно. Да ладно. Джордж все время прятался за папиной газетой.